Ты бы пошел в Верховную Раду, если бы была такая возможность. Интересно. В 2014 году я баллотировался в канди как кандидат народные депутаты в Верховную Раду Украины. Поскольку политическая сила, ко в которой я принимал участие на выборах, набрала полтора процента, соответственно, я не прошел, потому я не попал в Верховную Раду. Все. Ну вот, была как бы... Люди хотели, чтобы я пошел в Верховную Раду? Я пошел. Ну, люди проголосовали? Нет. Но ну, что я могу сделать? Не проголосовали, не проголосовали. Это же выбор людей, а не мой. Так, что у нас еще дальше? Зеленский не сбежал даже при угрозе нападения РФ 24-22, ну, потому что он полагал, что для него есть защита которое он может полагаться, там, допустим, сидеть в бункере, да, или там служба безопасности его оберегает, или там государственная служба охраны. Если бы Зеленский действительно считал, что ему грозит смертельная опасность, я думаю, что он бы сбежал. Но поскольку Зеленский считал, что для него опасности нет, и он может как бы находиться под охраной, значит, он принял решение находиться. Я не думаю, что это связано с какими-то вот именно геройскими Геройским решением Зеленского не убегать, типа я умру там и все. Нет, я думаю, что там довольно была прагматичная оценка событий. Как вы ставитесь до заказов, что Юрий Швец российский агент еще? Я также ставлюсь до цих заказов, что Ростислав Шапошников звенувачный, а не бы я российским агентом. Но ну, это абсурд. О, спасибо за поддержку. Скинул человек 5 евро. Супер. Что думаешь про Геолероса? Я с Геолеросом... Не знаком, я не знаю этого человека вообще. Единственное, то, что я его видел, это на Ютубе. В целом, я поддерживаю его критику офиса президента, но нет такого, что вот я там. Гео Лерос для меня это какой-то святой человек, с которым я там. Я его не знаю, я с ним лично не знаком. Потому что сказать, что я думаю конкретно о его как человеке, я не могу. А то, что он говорит про Ермака, ну это хорошо, потому что он раскрывает их коррупционные схемы. О! Вопросы. Давайте почитаем. Значит, если смоделировать ситуацию, что в правительстве Украины произошел глобальный переворот, поменялись все люди на должностях, и ваша безопасность в Украине была бы гарантирована, вы вернулись бы в Украину. Вопрос сам себе противоречит. Если вы говорите, случился переворот, переворот это означает, случилась насильственная э, смена власти. То есть какие-то люди пришли и насильственным образом э, сменили действующее правительство. А где гарантия? что эти новые люди не будут отличаться от тех, кого они сменили. Далее, безопасность моя любого человека обуславливается тем, что в государстве существует эффективная правоохранительная система, судебная система и отсутствие диктаторского режима, который использует эти все механизмы, в том числе используя криминальные элементы, для того, чтобы гасить своих противников. Если в государстве происходит переворот, да, классически, когда насильственным образом приходят какие-то люди и силовым образом смещают других людей, допустим, нехороших, то почему эти люди, почему вы считаете, что эти люди также не будут хотеть удерживать свою власть силой, как и те, кто их э -э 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 сменил? Предположим, пришли новые люди, переворот, да, вот и пришел журналист. Неважно, я или другой человек. И начал писать о статьи о этих людях. И эти люди увидели, что в этих статьях есть -то угроза того, что люди, жители этого государства, будут недовольны этими новыми правителями и также пойдут митинговать против них. Они испугаются и таким же силовым образом, как они сменили, захватили власть, уберут этого журналиста. Где гарантия, что этого не произойдет? Гарантии такой нет. Если нет такой гарантии, то нет безопасности. Безопасность основывается на системе сдерживания и противовесов. Например, если предположим, журналист в демократическом государстве написал статью про политика, что он занимается коррупцией, политик говорит, у него есть два пути, я пойду найму бандитов, которые этого журналиста уберут. В нормальном государстве сработает правоохранительная система, которая плевать на этого политика, и она этого политика арестует вместе с его бандитами. Или этот политик пошел в полицию или в прокуратуру и приказал этим прокурорам возбудить уголовное дело против журналиста. В прокуратуре существует такая система и в правоохранительных органах, что они этого политика сразу же арестуют, но не падут с ним на соглашение. Так как же построить такую систему сдерживания и противовесов, когда друг друга все будут контролировать и друг друга будут держать кстати в рамках закона, если какая-то группа людей моно моногруппа придет и захватит власть другу уберет другую моногруппу, то где будет система сдерживания и противовесов? Где вы видите в вашей комбинации систему сдерживания и противовесов? Кто будет сдерживать, а кто будет противовесом? Вот прежде чем задавать такой вопрос, вы задайте себе этот вопрос. Кто будет система сдерживания и противовесов? Так, Елисеевич сказал, что ты брал гроши у Медведчука. Ну вот смотрите, Петр Иванович Сидоров шел по улице и сказал, что я брал гроши у Медведчука. Ну сказал и сказал, и что теперь? Ну вот шел какой-то, допустим, там не знаю, лежит бомж, да там в городе под э, лавочкой, бомж проснулся и сказал, он брал гроши у Медведчука. Ну, сказал и сказал: Мне, что с этого? Я к этому какое имею отношение? Если человек, я понимаю, что есть прямые доказательства, да, а есть косвенные, но если человек не может привести ни прямых, не косвенных улик своим утверждением, то какой смысл обсуждать бред? Ну какой смысл обсуждать бред? Обсуждайте. Ну вот если де делать нечего, да, заняться нечем, обсуждайте. Я всю свою жизнь, вот сколько я занимаюсь журналистикой, постоянно какая-то чушь. Ты агент, ты там агент, ты взяв, ты брав, ты то, ты все. Ну. Если вам нечем заняться, занимайтесь. А ти брав, ти отрицаєш чи ні? Я не брав гроші у Медведчука. Я не брав гроші у тих, хто знайомий з Медведчуком. Я не брав гроші, хто вважає Медведчука гарною людиною. Я не брав гроші у Росії, у спецслужб. Я не брав гроші у якихось, не знаю, там покровителей. Я являюсь незалежним чоловіком. мене ніхто не фінансує, не спонсурує, я не беру гроші ні від кого вообще. Единственные гроши, которые у меня есть из моей медиа деятельности, это монетизация в социальных сетях. То есть ты делаешь контент, там есть монетизация, да, там, например, на ютубе. Вот это и гроши, которые я утримываю из моей медиа деятельности. Никаких, ну еще люди бывают там по 10 долларов могут скинуть на мой этот PayPal или подписаться на Patreon. Донаты из Patreon. Вот и все. Какие еще гроши? Где гроши? Де працюєте, з ким знайомі, де живете, склад сім'ї, все, все, все це є приватною інформацією, не публічною. От задавайте питання публічного складу, а приватна є приватна. Спасибо, спасибо Медведчука за да? 5, 5 доларів. Спасибо. Грасіслав на допросі. Да, так, це фактично допрос. Де, де живеш, де працюєш, Медведчук, гроші, де все. Ну, дійсно, знаєте, от як як... Преступника допрашивают, Просто, знаєте, як будто я провинился, где десь совершил какое-то и я Относию з Михайло Качу негативно, але не к особистости. Мені, в принципі, все одно на Михайла Ткача як особистість. Михайло Ткач для мене просто продажний журналіст, ось і все. Для... До журналіста Михайла Ткача відносилось негативно. Під впливом Офісу президента і особисто Андрія Єрмака, а також Служби безпеки України. Це ваше питання щодо Сергія. О, еще 5 долларов, 5 евро. Спасибо, спасибо за поддержку. Уже 15 долларов сегодня, я, я уже богатый. Спасибо большое, друзья, это важно. Поддерживайте на Patreon, поддерживайте на PayPal, поддерживайте, становитесь. У меня на там, канале Ростислав, украиномовному канале Ростислав Шапошников, есть возможность стать членом поддержки каналу